Лайфхак. Иногда в Opel Insignia B появляется скрип в задней подвеске, и никакие проверки не могут выявить уровень шума. Но любители марки разобрались, что скрипит сайлентблок нижней цапфы на соединении с подпружиненным рычагом. Так вот, он плавающий и по оригиналу не продается, но уже есть китайские аналоги, ищите по номеру цапфы. А еще сюда подходит отлично сайлентблок от BMW X3 F25, там много вариантов от хороших производителей.